Олег Олександрович, я вас вітаю. Доброго дня. Що ж, у нас, на жаль, немає змоги якось проілюструвати нашу бесіду, і хочеться одразу почати з питання: ви як громадський діяч, активно. Підтримували підтримували і підтримуєте бійців. АТО, та зараз у деяких, але зараз у деяких селах Одещини ми знаємо такі є факти, що люди виступають проти мобілізації. На вашу думку, чи допустимо це за часів війни, хоча й не оголошеної? Ну, по-перше, хочу сказати, я не знаю, в яких це там селах проїхать. У нас, наприклад, в селі є і добровольці, є також люди, які, якщо приходить їм повістка, то вони отримують, проходять медкомісію. Якщо людина підходить до служби вооружених сілах, то вона там служить. Хочу сказати просто на лічному примірі, У мене брат, брату теж прийшла повістка старшому. Він отримав її, розписався, нікуди не бігав, ні від кого не ховався. Позвонив мені, я приїхав, також з ним пішов добровольцем проходити комісію, все. І, ну, от скажу вам, то, що робиться, вже в учреждениях медичних наших, от особливо в Кодемской больнице, не всі, конечно, в основному большинство врачей відносяться до проходження комісії з співчуттям, з принимают приймають вони без, без всего, але є такі деякі доктора, що на, навпаки <кій> беруть. Пропускають цивільних, припускають там бабушок, дідушок по два-три дні військомат дає три дні на проходження комісії. Угу. Тобто ці лікарі вони затримують так, <coughs> процес? Так. Да. Угу. Наприклад, в Кодемі це завідувача рентген відділенням. Тобто вони зробили от просто це. Я на лічному примірі. Вона зробила рентген-снімок, сказала на два часа. Три часа нема, пів, треть, верніше, пів четвертого нема, потім приходить. Ви получите після всіх там з криком, з боєм, розумієте, доки вони не зрозуміють, що це люди не самі йдуть по перше, і нікому не подобається убивати собі подібних це по-друге. Але якщо держава, якщо родина трибу, да. угу. це долг і обов'язок угу. кожного із нас, все ж таки на вашу думку, навмисно це робиться у медичних установах або через недбалість. Не знаю. Ну, в основном, вот Кодемская больница, доктора, ну, поклоны. Вот одна людина, которая повела себя... Выходить так А вот уже когда в областной больнице проходишь, и, извините, я буду на российском языке, мне так больше. Так, так и добро. Вот в основном, когда в областной больнице, здесь у нас уже в Одессе, то здесь, чтобы пройти один кабинет, нужно трое суток. За три дня проходит один кабинет. Вот я буквально был в 410 кабинете, так там мне вообще нагрубили, нахамили и выставили. Я говорю, когда можно пройти? Это уже три дня. Очередь, все остальное. То есть на то, что ты призывник, не призывник, на это никто внимания не обращает. То кто работают, как и раньше. Да, да, и работают они, грубо говоря, с 9 до 2 или до 3 угу. на крайнем. То я думаю, что у власти, у всех должно быть какой-то, э, я не знаю, или какой-то указ, или что-что, определенные дни для призывников сделать. Или же должно быть продлить, я не знаю, в две смены пускай работают доктора. Потому что у нас получается, что они до трех отработали. Люди вот, ну, давайте возьмем пример. Э, вчера я видел еще троих с Кодемского района. Вот они приехали из сел. Они приехали, они простояли с утра до трех часов, их не приняли, и они уехали назад домой. То есть человек ездит три дня подряд. Это же так, это уже такой момент, уже серьезный, Это нужно ехать и вытрачать свой час. А потом час, еще, так, кошты. Вы, вы, понимаете, вы понимаете, у людей денег сейчас нету. Потому что вот все. я взял, грубо говоря, список, чтобы понятно было. Вот батальон Айдар и 95-я аэромобильная бригада. Вот то что, они треб... как? то, что им нужно на сегодняшний день. Тарелки, кружки, спальные мешки, компасы, берцы, комплекты формы, бинокли, продукты питания, радиостанции, дальномеры, те же самые тепловизоры. У них этого ничего нету. То есть люди, получается, если просят берцы, просят э, спальные мешки, ну, просят навіть, форму... Навіть посуд, так, продукты. Так, Одинная то пища. это получается, что даже этого необходимого... Э, смотрите, пошли люди туда, да, они взяли повестку, кто добровольно, они пошли туда, но их даже элементарно не обеспечили, чтобы они могли защитить свою родину. То есть это элементарно. Но ну, сегодня так, мы знаем, что волонтеры в основном занимаются этим обеспечением. Но, волонтеров, э, но как на бы, всех не волонтеров не хватает. Да, Це да. Чего я хочу, как бы, обратиться к тем людям, которые, там, я не знаю, ну, не хотят вообще, там, от повесток бьют все, то пускай хотя бы помогут, если не идут сами туда. Там уже а есть люди. Да, угу. пускай хотя бы возьмут, помогут этими же, я не знаю, там, спальными мешками, вещами ну, все. Ну, чем могут, так. В том-то mm -hmm. и дело, потому что есть у нас многие, э, как бы, там, те же фермеры, все, ну, которые, ну, ну не хотят или как там идти. Ну так, і те, про що йшла мова на початку нашої бесіди? мався на увазі Сарацький район. Там у деяких селах були принаймні, такі заклики до зриву мобілізації. Там стабілізувались, наскільки відома ситуація, але все ж таки такі факти були. Ми маємо змогу зараз прийняти дзвінок від телеглядача. Прошу ви в прямому ефірі, ставте своє питання. Алло, так, так. Скажіть, скажіть, пожалуйста, ваше мнення. Вот как можно или кто так делает э, в такое тяжелое время необыкновенно просто тяжелое время для страны и поднимать цены на продукты питания и на коммунальные услуги, когда за год после Януковича э, побега Януковича, значит, упала экономика в стране в пять раз. Мы возразимы, почему полностью в такое тяжелое так, дякую за звонок. Я прошу прокомментировать. Ну, смотрите, это все как связывают с курсом доллара. Все. То есть это привязано к курсу доллара, те мотивируют, что, грубо говоря, топливо дорожает, потому что мы его закупаем, дорожает там переработка, запчасти, это все дорожает, из-за этого дорожают и цены. Да, я согласен, что это ни в коем случае нельзя делать, потому что люди у нас и так, грубо говоря, ниже черты бедности. А зарплаты, за зарплаты пенсии остались на том же уровне, а цены повзвинчились в 2-3 раза. И это как бы никто не контролирует. Те же пенсионеры. Особенно, кому лекарства нужны, а те лекарства у нас в основном Украина не производит, а закупаются они за границей, закупаются они, естественно, за валюту. Если валюта по курсу, то, естественно, это лекарство, которое стоило, грубо говоря, месяц назад там, или два месяца назад 30 гривен, сегодня оно стоит 150, а то и 200. Это все зависит от доллара, и я считаю, что здесь как бы да, здесь должно нести ответственность в основном это наше государство, как бы правительство, потому что они должны это как-то регулировать, контролировать эти цены, и по крайней мере у нас не Америка, и мы не живем На доларі і зарплату в доларах не отримуємо. Тобто -то ну, це треба как-то регулювати найголовніше, те, що страждають малозахищені верстви населення, це пенсіонери, це да. бюджетники, так люди, які ну, многодетні, сім'ї, матері, одиночки які отримують та, у гривнях, да, ті, у так, так, так ні, вообще взагалі зарплати не мають, І звісно, якщо їм підняли ціни, то я не знаю, як люди будуть. Ну, так, це таке складне питання. У нас є ще один телефонний дзвінок. Я прошу назвіть себе і ви в прямому ефірі ставте своє питання. Доброе утро. Скажите, пожалуйста, вот уважаемый, я вот не, не увидела, как вас зовут. Вот скажите, вы, честно, если скажете, вы понимаете, за что сейчас воюют наши люди, погибают с двух сторон. Я не различаю их, потому что мы славяне. Мы славяне, это главное. Не русские, не украинцы, не белорусы. Мы славяне. У нас тысячелетняя история, великая история. И мы убиваем друг друга. А вы говорите, Родина зовет, а вы родина. И те люди, которые в Киеве, это две большие разницы, извините меня. А вы, не, а вы не ставьте между ними знак равенства между Родиной и теми людьми, которые в Киеве. Они будут меняться как калейдоскоп. А родина у нас одна. У нас была одна великая родина, Советский Союз, ее разорвали на куски. И сейчас они стоят на коленях, наши власти в Киеве, умоляют американцев, которые приложили руку к развалу Союза. Дайте нам оружие. Вы представляете, в 41 году, чтобы Сталин просил по, по стране, дайте нам покушать, поесть, у нас у меня армия. Такое было. Мы вас почули, мы вас разумели, дякуем за звонок. Ну, я вам могу ответить только на одно. Я лично, вот, например, и также братом или что, если пойдем туда э, воевать, то я буду воевать не за политиков, не за правительство. Я буду и воевать за целостность Украины. То есть был договор. У нас было как от России, так и от других европейских государств о неприкосновенности, когда мы избавлялись от ядерного оружия, они нам дали гарантию целостности Украины. На сегодняшний день, вот вы говорите: да, э, в Киеве, грубо говоря, я тоже не скажу, что у нас правительство идеальное. То есть ну, мы практически. Это, может быть, никто не скажет, Ну, это нормально. да, такое. Но давайте будем, как говорится, будем объективными. Путин, если бы не поставлял оружие, в ДНР, ЛНР и все это остальное, спали. уже бы давно это все закончилось. Может, мы, это, мы бы уже занимались бы совсем другими э, вопросами и, бы, и смотрели бы и контролировали бы нашу владу, наших э, депутатов, наших министров, все, что они делают. Если был Евромайдан, они гарантировали нам, что жизнь улучшится, все, но жизнь ухудшилась. И это, грубо говоря, как э, выгодно как и правительству нашему, так и Путину. Пускай они говорят, что это вот наше правительство, только виновато, все. Это, это чисто отвлекают народ от насущих проблем, а то же вот как мужчина задал вопрос, а тем, о той же повышении заров этих квартплат, повышении продуктов, так, цены все. То есть сейчас у нас основной вот разговор это война, людей убивают, люди гибнут, но на, на нашу я мое мнение на нашу территорию никто никто не имеет права э, вообще, чтобы кусок оторвать. тому сейчас мы вспомним, что было до там до революции, еще до чего-то, кому-то что-то принадлежало или как. Ну, это я считаю неправильно, тем более у нас была гарантия нашей целостности от России и от других государств, когда мы избавлялись от ядерного оружия. Так, я вас разумела. У нас еще один телефонный звонок. Прошу в прямом эфире ставьте свое вопросы. Так, мы, мы хотим вас почути, Вы в прямом эфире? Ставьте вопросы. Алло. Так. Добрый день. Угу. Я вот смотрю ваше выступление и смотрю уже не, не один раз. Смотрю, вот эти все чиновники, которые выстроены по лестнице, они все будут защищать эту власть, которая их кормит и дает им табуретки. А вообще-то виноват в развязании войны Турчинов и Аваков. И если бы этих мерзавцев уже давно угнали оттуда, так уже и мир был бы среди людей. Угу. Улыбаешься, молодец, понимаешь. А говоришь другое. Мы вас разумели. Ну, вы меня извините, я, во-первых, не чиновник. У меня никаких должностей нет. Да, я с вами согласен, что... Много, во многом то, что сейчас происходит, виноват и тот же Турчинов, и тот же Аваков, и все остальные. Но давайте скажем так, опять же, будем объективными, в этом, в этом виноваты и мы. Почему мы сидели и молчали, когда Крым про... Аннексовали, да, аннексовали, ничего не делали. Мы дали повод. Э, думать э, том, тому же Путину дали повод, что у нас можно как Крым забрать, так забрать Донецк, потом забрать Одессу и так далее и тому подобное и порвать Украину. Если те люди, кто не хочет, э, чтобы было такая как государство Украина, да, вот они э, на стороне Путина там все там вот вы говорите э, до этого, что Советский Союз, то не будет уже Советского Союза. Украина Но это уже не Советский говорите, да. Союз и этого не будет просто напросто. И Путин это не глава Советского Союза, хоть это там и Россия и все. Давайте скажем так, у нас Киевская Русь была, у нас Киев был во главе, Москва это была вообще какая-то деревня. Так давайте сейчас Киев будет, давайте поменяем правительство, сделаем Киев основным... государством і стали Росії і всіх остальних, давайте зробимо так, Олег Олександрович. Зрозуміла вас на завершення розмови, все ж таки давайте повернемось до мобілізації. Ви казали про те, що у Котовському, зокрема, Кодимському районі Кодимський. у Кодимському районі сьогодні не панують настрої щодо зриву та відхилення від мобілізації, і на вашу ви так також особисто проходили так. Медкомісію. адже... я а... до сих пор проходжу? Про... Проходите, адже ма. Три... Найден один кабинет. Ты защищать и нашу державу. Про Процесс, скажите, и все-таки... Ну, я могу так. сказать, смотрите еще какая ситуация. Вот единственное, что. Э, дается, военкоматам даются повестки якобы на Сельский совет, чтобы они вручили людям, поселлам вот это все. Э, сельский совет даже не, не ставлячи до видома людину, яка призывается. Пишет, что належным чином поведомленный, это опять же я на своем примере, приезжаю я в военкомат, мне никакой повестки ничего не было, я приезжаю и говорю, так и так, вот э, брата призывают, вместе с ним хочу пойти. Они говорят, а да, вы вот были належным чином поведомлены. Я говорю, каким належным чином, если я только сегодня приехал? У меня вообще там не было, вы понимаете? Я говорю, покажите, ну, расписку, что человек получил все. Ну, у нас нету расписки, это там в сельсовете. Ну, короче, честно говоря, вот в этом случае это там делается бардак. Потому что скажу, что чиновники, грубо говоря, хотят снести, с, с, с сложить в себя ответственность на военкомат, на людей, а получается в конце, в конце концов виноваты остаются люди, потому что по документам он оповещен, если он не является, значит он получается уклоняется и начинают человека дергать. Но человек ни сном, ни духом об этом даже не знает. Так. То есть это уже, я считаю, что в этом, вот именно в этой ситуации это надо разобраться. Угу. Каким образом оповещен человек, не оповещен, есть эта подпись, потому что в военкомате, оказывается, его корешка с подписью нету, что он оповещен, а поехал в сельский совет, говорю, дайте мне список или еще что-то, они говорят, а у нас нету списка, у нас нету никаких списков, все уже в военкомате, все, то есть друг на друга спихнули, ну, так, на жаль, есть такие факты. Олег Александрович, еще один звонок мы можем принять. Прошу назвать СБФ ви в прямом эфире и ставьте питание. Доброе утро. Доброго Меня зовут ранку. Елена. Олег Александрович, хочу вам сказать спасибо, что есть такие отважные смелые мужчины в нашей стране, которые готовы защищать нас, женщин, детей и простых граждан. В качестве вопроса хочу задать такой, ну, который мы все понимаем, в общем-то, но как вы считаете, какой сейчас выход простым нам людям из этой ситуации, не возлагая в надежд на политиков, что должны сейчас делать люди? Возможно как-то организоваться, возможно есть уже, ну есть какие-то волонтерские организации, но может быть как-то это поднять вот этот на этой волне, так, мы так, вас разумели можно... я, я понял, Прежде я вам могу ответить что во-первых, да, объединиться волонтерские организации, а во-вторых нужно создавать у себя на районах на тех территориях, где вы живете, территориальные громады. Mm -hmm. Это то, что у нас согласно Конституции. Если была территориальная громада, то есть это тогда люди, громада, э, забеспечивает сама себе э, и финансово, и материально, и в нас сама керует свою территорию. Э, это все согласно Конституции. Тут никаких там призывов, все. И по мере того, что если бы эти деньги были у территориальной громады, громада распоряжалась этими деньгами, то это мы могли и помочь даже из этих денег и тоже АТО, и тем же воинам нашим, и защищать нашу страну. В конце просто хочу что сказать и попросить всех тех, даже кто меня знает, кто не знает. Ребята, даже если не идем туда воевать, защищать родину, у кого нет возможности, у кого-то там дети, у кого-то, я имею в виду, что многодетные семьи, у кого-то здоровье не позволяет. Давайте хотя бы поможем вот тем, что, чем нуждаются те люди, которые уже там воюют, которых там убивают. Давайте хотя бы создадим им такие условия, чтобы они, по крайней мере, могли там, я не знаю, переночевать или нести ту службу и охранять наши государственные кордоны, границы, так, как человеку подобается, а не как, я не знаю, как это назвать можно. Потому что там условия, честно говоря, это, это не человеческие условия. Олег Олександрович, дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, що гостем студії був Олег Сенди, громадський діяч, фермер.